Привет всем зрителям моего канала. Сегодня я продолжаю обустраивать свою зону отдыха в саду, несмотря на то, что пришла зима и выпал снег. Прошедший летний сезон для меня прошел вполне благотворно. Я успел достроить беседку и почти что доделал камин. Еще осталось какие-то мелочи доделать. А так уже можно сидеть возле него и греться. Как оказалось, камин-то я построил, а дрова для него складывать и некуда. А занимать место в беседке — это совсем не то, что я хочу. Поэтому будем строить дровник. Дровник буду строить вот в этом месте. Здесь он не будет никому мешать. Чтобы мастерить было теплее и веселее, я решил нарубить дров и затопить камин. Буду греться возле камина, а не бегать за этим домой. Заодно проведу больше времени на свежем воздухе. Руки погрели, пора приступать к делу. Размечаем и отпиливаем сосновые доски нужного размера. Ширина досок 200 мм. Теперь беру дрель со специальной насадкой для круглой наждачной бумаги и шлифую доски. Я решил шлифовать только внешнюю сторону доски, так как внутренняя все равно будет заложена дровами. Параллельно напилил доски меньшего размера для крыши и пола. Теперь осталось собрать щиты. Размечаю и отпиливаю косой срез для односкатной косой крыши. Дровник будет 60 на 80 сантиметров, высота 2 метра.
Щиты готовы, теперь скручиваем их между собой. Не забывай подкидывать дрова в камин. Наверху расположил две полки для мелких дров и щепок. Например, наверх я поставлю коптильню. Крышу я покрыл остатками профлиста, оставшегося у меня с прошлой стройки. Хоть на улице и холодно, немного, конечно, потеплело, градус плюс 5 сейчас, но все равно я решил покрасить будущий дровник. Летом нужно будет покрасить еще раз. Ставим готовую конструкцию на место и прикручиваем к беседке. Затем красим внутри. Заполняем готовый дровник дровами. Кому интересна дальнейшая судьба моего участка, смогу ли я сделать приятный ландшафтный дизайн у себя в саду, подписываемся на мой канал. Благодарю вас за внимание.